Вы знали, если в вашей машинке не открывается люк, есть аварийное открывание. Снимаем нижнюю панель, и нам надо найти пластмассовый флажок. Как правило, он находится возле фильтра слива. Отщелкиваем его и тянем вниз. И одновременно открываем люк. Несложная манипуляция, и не надо вызывать мастера. Не забываем поставить видео лайк и подписаться на меня. В профиле много еще полезных советов.